Я могу сравнить первую игру и вторую. Совсем разные игры. Если в первой игре мы старались больше индивидуально как-то решить вопросы, то во второй игре мы задействовали всех пятерых человек на площадке. Все чувствовали мяч, все чувствовали игру. И по ходу всей встречи держали дисциплину. Это был залог победы. Он уже сказал, что мы сегодня сыграли более автоматный баскетбол. Если в прошлой игре у нас два игрока нам набрали очки, то в этой игре у нас пять игроков да, за десять очков. Филдс девять. Это что касается нападения. По, нападения, по защите... Мы придерживались плана на игру и, в принципе, он работал. Но опять же, нам не хватает концентрации в конце в конце атаки, в конце атаки химика, потому что мы защищаемся 20 секунд, 18 секунд защищаемся, делаем хорошую работу. Парни укладываются, химик очень мощная команда, очень хочет задействовать больших игроков. И наша защита делает хорошую работу, но хват... где-то не хватает концентрации в мелочах, и мы пропускаем легкие очки из, из... Под... под кольца. В принципе, защитой мы можем быть довольны, но мы можем сыграть еще лучше. Можем и хотим играть еще лучше. А не секрет, что у как а вообще в игроке это лапы и «Смит» Как вы оцениваете действия? Своей команды сегодня смогли с ними справиться, ну, несмотря на то, что они много набирали очки. Я думаю, что мы не даем им играть в ту игру, в которую они привыкли играть. Но у Химика, да, кроме этих игроков, достаточно еще есть других игроков, которые берут на себя игру. Это Слава Петров, который тоже берет на себя лидерские качества и играет. Плюс Конев, он может сыграть из-под кольца, может играть из периметра. Поэтому нельзя оценивать команду Химика только по этим двум игрокам. Другие игроки тоже умеют играть и что они показывают в игре. Добрый день. Я поздравляю команду Будивельника с победой. По игре, я считаю, это была наша победа. Она была у нас в руках. Ну, так случилось. Это баскетбол, такое бывает. Я считаю, что в этом сейчас катастрофического нету. По игре в первой четверти дали забить легкие два три очковых. Потом вроде сказать, проснулись, догнали. Да сравняли счеты. Для первой половины играли да, хорошо. А Во второй половине да, плохо использовали тафалы да, да, в третьей четверти. Ну, а в четвертой дали да, в конце игры забить два трехочковых тяжелых. Да, ничего страшного, доедем да да домой, будем разбирать и будем биться дома. Присоединяюсь к словам Александра. По игре проиграли подбор и много потерь. Два основных. Скажите, пожалуйста, у вас старт матча немножко ошибомил где потому что крестко Будивельник стартанул, и вам пришлось отыгрывать с Ну Будивельник хорошо играет дома, в своих трибунах. Ну, я ожидал, конечно, что они устроятся вот, типа, с двойной Энергия на эту игру. Да, где-то ожидал, что будет. пытаюсь. В третьей четверти не очень такой результативный баскетбол получился. Вспомнение обеих команд. Как вы пытались переломить ход игры? Может, со своими подопечными что-то говорили? А во второй четверти и в первой был результативный? Ну, более-менее. Ну, если мы забили в первой 17, во второй 17, а в третьей 16, то есть, то есть третья четверть, вы считаете, для нас тоже не результативная, да? Очко, разница с первой со второй. Не, ну в защиту, знаете, как, хорошая защита, все играют максимально защиту, борются, они дают легких очков, поэтому, конечно, это такой маленький результат. Если вчера смотрели финал Лиги Чемпионов, да, ты на рифа играл с бандитом 63-59. Поэтому, знаете, как приходят важные игры, все садятся в ноги и минимизируют легкие очки. Поэтому, я думаю, такой маленький счет. Отпытали. Скажите, пожалуйста, в третьей четверти, во второй половине оказалось в вашей команде удалось найти слабое место в защите соперника. И вы добыли определенное преимущество, но в начале четвертой четверти ваши подопечные сбились, похоже, на неподготовленные атаки. И, собственно говоря, тогда Бельвельнику удалось совершить самый важный рывок, наверное, для себя в матче. С чем это связано? Открытые броски промазали, почему не подготовили? в открытые броски, поэтому с этим сейчас. Ну, что будет заданным? в данном плане тактики перед, сроки, перед следующим уже теперь двумя матчами в На что будет перед собой этот сильный акцент? Ну, акцент, то, что я сказал в самом начале, не дать подобрать 13 подборов и не сделать 18 потерь. Минимизировать свои шансы. дальние броски это что-то больше связано? Ну, с мы подборок. позавчера бросили 29%, а сегодня 28%.